Дорогие друзья, меня зовут Александр, и я вас, как всегда, приветствую на нашем канале «Живи с комфортом». Мы занимаемся отделкой дома, которого мы построили в Можайском районе, в СНТ Можайские сады. Постоянно вам что-то показываем, рассказываем, мало уделяем время на некоторые нюансы. Да? Сейчас я хочу рассказать вам о том, как мы делали камин, да, как пожаробезопасную стенку, то есть каркас. От каркаса отступили 5 сантиметров, сделали металлокаркас, на него мы нашили суперизол. Вот такая вот плита. Производит эту плиту датская компания. Добывает она какую-то уникальную руду там, которая около 50 миллионов лет. И в России она вроде бы купила завод в 2010 году. Здесь тоже есть эта руда, которая около 30 миллионов лет, что-то такое. При соединении, если я не ошибаюсь, сплава железа с кальцием, да, по-моему, не буду говорить точно наверняка, образуется конденсат. Называется он микрокремнезем. Хрен выговоришь, блин. Когда этот конденсат остывает, он превращается в гранулы. И при соединении его с негашенной известью получается вот такая вот удивительная, пожаробезопасная, негорючая плита. То есть пожаробезопасные стеночки можно сделать при толщине 3 сантиметра. А когда вы делаете каминную группу, то есть колонны, чтобы обшить, используют в основном 5 сантиметров. Может быть, где-то я что-то там не договорил, но основные ее состав — это микрокремнезем и негашенная известь. Что еще хочу сказать. Преимущество суперизола. Раньше мы, к примеру, использовали минерит. Преимущество: он равномерно распределяет тепло по внутренней своей поверхности. При температуре, если я не ошибаюсь, 150 градусов при воздействии здесь у нас 37, по-моему, градусов дает. Да, при воздействии температуры в 500 градусов с обратной стороны это будет около 80-87 градусов. Так что материал достойный. Единственное из его недостатков, как мне кажется, это единственное, что он боится влаги. Вот это его недостаток. Если все сделать правильно и по уму, я думаю, никаких проблем не будет. Итак, друзья, а теперь покажем маленькую фантастику, да? Сейчас дайте мне соединить это в селфи-удочку. Это что же, знаете, не все так легко. Так, друзья, ту-ду-ду-дун. Это наш камин. Видите, да? Топим, растапливаем. У нас здесь вообще замечательно. Сейчас стало вообще шоколадно. Итак, друзья, камин стоит на специальном металлическом листе. Толщина листа 3 миллиметра. Установили сам камин. Вот наш суперизол. Вы уже видели его в наших видео. Поставили камин. Здесь такая... Нет, нормально, приблуда. Значит, у нас идет стартовая труба голая, да, там 30 сантиметров, 25. Потом труба сама холодная пошла. Вот она, видно. Потом стоит шибер. Потом переход на сэндвич. И потом пошел у нас сэндвич. И таких сэндвичей у нас два по метру. Итак, друзья, вот этот же суперизол в этом отверстии
К той стороне у нас 2 слоя, и здесь он идет по 1 слою. Здесь идет, закрывает вот такой декоративный фланец, трубу. Вот этот металлический лист, за ним лежит 2 слоя по 5 миллиметров негорючей ваты. Потом сам сэндвич у нас обернут в 2 слоя специальным, я забыл, как он, называется, белый, негорючее, специальное такое полотно, толстое, да, как оно называется, хрен его знает, в 2 слоя завернуто. Потом лежит полностью негорючая вата внутри по кругу, уже мы ложили с той стороны. Потом у нас идет флешмастер, дальше сэндвич. После сэндвича также мы поставили, расперли на эти, на тросики, да, как это сказать, правильно. Вот, и стоит пламя-гаситель, сам колпак. Вот так вот выглядит теперь наш камин. Вот такую вот красоту поставили. Ну, это обычно... Так, я сейчас посмотрю. Закрыто. Задвинуто. Так, вот мы пока разжигаем наш шибер. Чуть-чуть, чтобы все работает. Мы его кочегарили специально. Труба раскалилась. Здесь отлично, хорошо. Пожалуйста, там снутри она стальная, снутри сделана шамотом. У нас поднялась температура до изумительных 20 градусов. Мы, слава богу, растопили здесь все до... Так, давайте теперь ко мне, да? Рисует, показывает. Мы растопили все здесь до 20 градусов. Температура 1 градус поднимался в течение 3 минут. Да? Ну, теперь уже, видите, как хорошо, как изумительно. Вот у нас есть камин. Самое главное, мы его теперь сейчас будем принести дрова, брикеты. Потом в последующем заказчик, когда захочет, может спокойно обложить эту стеночку там керамогранитом, камнем каким-то, только монтировать обязательно нужно на пожаробезопасный состав, ну и так далее. Это вы уже все, наверное, знаете без меня. Вот теперь вот такая вот у нас красота. Я теперь хожу, никаких паров или паров. Так, давайте посмотрим, что у нас вообще тут происходит, что творится. Что у нас здесь творится? Ну, теперь здесь у нас... нет, уже не прохладно. Вот уже поставили решеточки, да? Ну, в принципе, ничего так сильно не изменилось. Завели нам трубу. Здесь я уж все показывал. Так, что можно показать? Ну, вот такая вот у нас он делается. Видно? Не видно? Проводка. Ну, с этой селфи-удочкой тоже совладать-то не так легко, оказывается. Крути ее, верти как хочешь. Ну, сейчас вот как-то так. Да, вот так. Ну, сейчас уже все подсыхает буквально. Но теперь, по крайней мере, мы можем здесь ходить как хотим. Да, ну вот здесь тоже, если видно, уже почти такая вот бодяга. Нет, не справился я с селфи-удочкой, да? Так, друзья, положительно, что именно произошло? Самое главное, теперь мы можем отопить наше помещение, находиться здесь
комфортно. Мы сначала вытащили наш печь-камин, мы вытащили на улицу, сделали первый обжиг, обожгли. Вот. Потом вот эта холодная труба до сэндвича, все это сидит на герметике. Подожгли. И вот это все как-то мурмяшно работает. Вот такой вот замечательный камин. Блин, аж работать не хочется. Нет, ну теперь реально стало комфортно. Все просыхает, окошки просыхают. Здесь вообще изумительно тепло. Даже мне еще раз интересно. Да, это я сейчас еще попросил, чтобы убавили. Ну, и на ночь сделаем тоже заправочку на минимальный огонек, чтобы здесь было хорошо. Не знаю, насколько хватит этой печки. Ну, как-то так. Теперь можно. Здесь уже почистили. Где нужно, вот мы подшлифовываем рубанком стыки. Теперь вон фанеры прошли кое-где незначительно. Ну, вот, чтобы разложим здесь линолеум. Все мы уже покрасили, все закладные поставили. Парни разводят сейчас там электричество, мы занимались камином. Ну, все отлично. Положим линолеум. Ну, фактически мы без 5 минут дома. Итак, друзья, опять много говорю. Кому нравятся наши видосы, большие пальцы вверх. Жмем на колокольчик. Подписываемся на канал, ставим лайки. Пока, пока, пока.